Ну Но... Новий порядок проведення жеребкування щодо включення кандидатур до складу дільничних виборчих комісій з виборів народних депутатів України, ЦВК затвердила ще 13 вересня. Голів окружних виборчих комісій та їх заступників процедурі проведення жеребкування навчали в Києві. Проте розібратись з тонкощами процесу багатьом округам відразу не вдалось. На 181-му окрузі, до якого належить територія Зміївського району, жеребкування проводили двічі, щоб вкластись у терміни включення Кандидатур до складу дільничних виборчих комісій, членам ОВК, довелося працювати до пізньої ночі, говорить офіційний спостерігач Олег Гирман. 21 сентября це останній встановлений… срок ЦВК для проведення жеребьевки по Україні. Вона у нас состоялась в 11 часов, был кворум, люди зібрались, але по каким-то причинам непонятно. из всех жеребков, э из 11 партий оппозиционных сил не было вытянуто ни одного жеребка. Ближе к вечеру, когда уполномоченные лица в электронную систему Раду пытались ввести данные, она их не приняла. Как оказалось, жеребьевка была проведена неправильно, так как действует постанова от 13 сентября 2012 года номер 895 не были все соблюдены правила и нормы поэтому система не приняла ближе к вечеру было проведено второе заседание и я думаю оно уже было более правильно проведено потому что уже люди все, которые проверяли эти жеребки, смотрели, уже и от оппозиционных сил э, вытянули эти жеребки. Мы с вами прекрасно понимаем, что чудеса совпад... совпадений не бывает. И только тогда эта система электронная сработала, приняла все данные. Единственное, это уже было, я думаю, не 21 число, а уже 22 число. Ну, есть информация, что в целом по Украине, ну, буду брать конкретно Харьковскую область, э -э некоторые сидели сутками из-за непонимания и правильного трактования этой постановы и переделывали жеребкувание.